Кашель у детей, который возникает от соплей, так называемый сопливый кашель. Так ли это? Кстати, это относится и ко взрослым. Но детям чаще всего дают заключение о том, что, мол, ваш ребенок кашляет из-за того, что слизь, гной, или просто сопли стекают по задней стенке глотки и вызывают кашель. На самом деле это утверждение ошибочное, и оно противоречит всем законам анатомии и физиологии. И сейчас я вам об этом расскажу. Возникает проблема. Мама ведет ребенка к педиатру. Педиатр отправляет ребенка к лор-врачу. Лор-врач, естественно, находит повод лечить такого ребенка, потому что аденоиды есть у всех детей. И у 90% детей эти аденоиды воспалены. Конечно, при этом возникают симптомы насморка, заложенности носа, появляются выделения из носа. И, в общем-то, все сходится. У ребенка есть сопли, ребенок кашляет, такого ребенка лечит лор-врач, но кашель не перестает. И лор-врач обратно отправляет к педиатру. Педиатр возвращает к лор-врачу, и эта беготня затягивается на несколько месяцев. Но прежде чем я войду в образ тех людей, которые говорят вам о сопливом кашле, приводят доводы, и я аргументированно их опровергну, но вначале оглянусь в прошлое лет на 25 назад, когда на первом-втором курсе медицинского университета изучал анатомию и физиологию. Ведь понимание анатомо-физиологической особенности гортаноглотки дает четкое определение причин появления кашля. А когда мы знаем причины, мы правильно лечим. Итак, анатомия. Если мы посмотрим на этот макет, мы увидим полость носа. В полости носа могут образовываться сопли, патологическая слизь или гной, которые образуются в результате воспалительных процессов в гайморовых пазухах, решетчатых пазухах, просто в полости носа. В задних отделах носа, куда стекают эти сопли, находятся аденоиды. Аденоиды – это лимфоидный орган, который увеличен. Я принципиально избегаю слова гипертрофирован, потому что гипертрофия – это состояние считается необратимым. Но, как я вижу из практики, когда мы лечим таких детей, аденоиды сокращаются до нормальных размеров. Так вот, в носоглотке находится аденоидная ткань. Когда она воспаляется, она увеличивается. На аденоидах образуется патологическая слизь или гной. Все это дальше продолжает стекать в глотку. Глотка – это ваше горло. Вы его видите, если откроете рот перед зеркалом. А затем ниже глотки эта слизь спускается в гортаноглотку. Так вот, гортаноглотка – это уникальное анатомическое пространство, где открывается отверстие в пищевод и отверстие в гортань. Вот на этом мы сейчас и остановимся, потому что это как раз камень преткновения, из-за чего возникают споры, почему появляется кашель, от соплей или нет. Ну, а гортаноглотку я вам нарисую схематически, для того, чтобы было наглядно и понятно. В гортаноглотке имеется два отверстия. Это отверстие в гортань, отверстие в пищевод. Естественно, пищевод от гортани отграничен. Отверстие в пищевод всегда открыто, оно зияет. Отверстие в гортань прикрыто надгортанником. А в гортани имеется голосовая щель. Далее идет глотка, носоглотка, свод. Здесь располагаются аденоиды ребенка. Здесь располагается корень языка, это мышечный орган. Вверху мы видим полость носа, это носовые раковины. Теперь, когда вы глотаете, корень языка нависает над гортанью.
давит на надгортанник, и надгортанник закрывает вход в гортань. Теперь я сотру открытый надгортанник, сотру язык в положении покоя, и мы увидим, что язык, он давит на надгортанник, он проталкивает пищу мимо гортани, проталкивает пищу в пищевод. Поэтому ничего в гортань не попадает, кроме воздуха. Сопли, слизь, гной, который образуется в полости носа, все стекает в носоглотку, и вот эти сопельки, они, естественно, идут вниз. Но в это время, когда слизь появляется в глотке, срабатывает глотательный рефлекс, и вы точно так же проглатываете эти сопли, и они попадают в пищевод и в желудок. Таким образом, я хочу вам сказать о том, что в гортань ничего, кроме воздуха, попасть не может. Мы можем вдохнуть пыльный, загазованный воздух с сажей, с дымом, но мы не можем вдыхать воздух, содержащий крупные частицы. Вспомните, когда вы случайно поперхнулись маленькой частичкой пищи размером со спичечную головку. Что происходит? У вас возникает паника, потому что в это время рефлекторно останавливается дыхание. Так как в это время голосовая щель рефлекторно смыкается и не дает возможности вам дышать на пару секунд. Вот это состояние, оно приводит некоторых людей в состояние паники, страха. Действительно, это страшно, но это защитный механизм организма. В это время повышается внутригрудное давление, голосовая щель внезапно открывается, и поток воздуха с кашлем вырывается наружу, выталкивая инородное тело, инородную микроскопическую частичку, допустим, кусочек хлеба, вы случайно неправильно проглотили. При этом вы сами в этом виноваты. Не потому, что не работает гортань, а потому что либо вы торопились во время приема пищи, либо вы разговаривали во время приема пищи. Не зря есть такая поговорка: когда я ем, я глух и нем. Так вот, таким образом я вам хочу рассказать о том, что гортань – это вход в трахею, который надежно защищен двумя створками. И туда ничего не может попасть. Ни сопля, ни частичка пищи, ничего кроме воздуха. Иначе человек погибал бы уже на первом году жизни от аспирационной пневмонии. Потому что все, что попадает в гортань мимо голосовой щели, действительно случаются такие случаи, инородное тело гортани, инородное тело трахеи, редко, но это уже сложные случаи, которые требуют неотложной медицинской помощи. Так в этом случае развивается аспирационная пневмония, потому что инородные вещества, попадая в трахею, попадая в бронхи, назад выйти не могут. И если человек вовремя не обратился за медицинской помощью, у него развивается аспирационная пневмония. Поэтому, если бы не было такого рефлекса, защитного рефлекса, люди бы погибали бы на первом году жизни. Вы видите, как организм человека умно и грамотно устроен. Ну а теперь я вхожу в образ тех людей, которые навязывают вам причины сопливого кашля, и разбираем все эти причины. Причина первая. Якобы сопли, стекая по задней стенке глотки, попадают в вашу трахею, попадают в бронхи, забивают бронхи, и ребенок начинает кашлять. Кстати, и взрослые тоже про это говорят, когда приходят на прием и рассказывают о своих симптомах. Вторая причина – это раздражающее действие патологической слизи, гноя, соплей, которые также стекают по задней стенке глотки, раздражая слизистую глотки, вызывают кашель. Есть еще третья причина, кстати, о ней часто рассказывают, мол, за ночь у ребенка
скапливаются сопли в бронхах? Вот давайте эти все причины разбирать. Я пытаюсь вам объяснять, что это неправильное суждение. Я с этими суждениями не согласен. Когда вы знаете о защитной функции гортани, попутно замечу, что у гортани есть и другие функции, к примеру, голосообразование. Но мы сейчас говорим о сопливом кашле. Так вот, когда я вам рассказывал о том, что надгортанник надежно вместе с голосовой щелью защищает вход в гортань, представьте, что вы жуете кусок мяса. И вы намерены его проглотить, потому что он сочный и вкусный. И этот кусок мяса проваливается в вашу гортаноглотку, обтирая стенки гортани, но он не попадает в трахею. И он не попадает в бронхи, потому что срабатывает механизм, о котором я вам рассказал. Он воронкообразно уходит в пищевод и дальше попадает в желудок. Так вот, у меня встречный вопрос. Почему грубая пища, раздражая, обтирая стенки слизистой гортаноглотки, не вызывает кашель? А сопля маленькая, скользкая, протекая по задней стенке, должна раздражать и вызывать кашель. Правда глупо? И об этом мы говорим, что никаким образом сопли не могут попасть в ваши бронхи. Ни при каких условиях. Если гортань здоровая и правильно функционирует. Дальше идут суждения о том, что сопли скапливаются в горле. Вот представьте, глотка и гортаноглотка – это трубка, это вертикальная трубка. Там ничего скапливаться не может. Все под силой тяжестью стекает вниз. Ну, за исключением есть маленькие желудочки в гортани, синусы, но они настолько маленькие, что тот объем слизи, который там скапливается, он никогда не вызывает кашель. И, как правило, эта слизь, если она и скапливается, она сразу же сглатывается. Далее вам предлагают теорию, что слизь, патологическая слизь или гной раздражают слизистую глотки, гортаноглотки, и это раздражающее действие вызывает кашель. Это тоже неправда, потому что в глотке и в гортаноглотке кашлевых рецепторов нет. Поэтому все то, что попадает в горло, вызывает глотательный рефлекс, но не кашлевой рефлекс. Но кашлевой рефлекс возникает, когда раздражаются кашлевые рецепторы. Кашлевые рецепторы находятся в трахее, в бронхах, в маленьких бронхах, в крупных, средних, но не в горле. Таким образом, сопли, которые стекают по задней стенке глотки, никаким образом воздействовать на кашлевые рецепторы не могут. Дальше причина кашля. Многие родители говорят о том, что за ночь у ребенка скапливается в бронхах слизь, а на утро он просыпается, встает и начинает ее откашливать. Вот представьте, ребенок же спит не стоя, ребенок спит лежа, горизонтально. Теперь мы видим аденоиды, мы видим полость носа, да, здесь образуется слизь, и в носоглотке, где аденоиды, образуется слизь, но эта слизь под силой тяжестью, она здесь же и скапливается, в носоглотке. Она не может двигаться, стекать горизонтально в бронхи. Это противоречит уже физическим законам. Поэтому это объяснение тоже исключается. Ребенок действительно может кашлять, когда просыпается, но об этом позже я расскажу, почему и как возникает кашель. Конечно, вы меня спросите: доктор, а как тогда возникает кашель? Ведь у вас никак в голове не укладывается. Вроде ребенок заболел ОРЗ, появился насморк, через 3-4 дня появился кашель. Вроде бы все логически увязывается с тем, что насморк привел к продукции слизи, за эти 3-4 дня слизь стекла в бронхи, и потом ребенок стал кашлять. На самом деле
Кашель возникает, как я уже и говорил, за счет раздражения кашлевых рецепторов. Но кашлевые рецепторы раздражаются не потому, что по ним течет слизь, а потому что в слизистой трахеи, бронхов происходит воспалительный процесс. То есть само воспаление раздражает кашлевые рецепторы. То есть развился трахеит, или развился бронхит, или развилась бронхопневмония, или развивается пневмония. Теперь как это происходит механически? Когда вы дышите, воздух, естественно, вначале проходит через полость носа, носоглотки, затем он спускается через гортань в трахею и бронхи. Конечно, инфекция, которая попадает воздушно-капельным путем, первым делом оседает в полости носа и в носоглотке. Инфекция вызывает воспалительный процесс. Реакция слизистой оболочки на воспаление – это секреция слизи. Инфекция, которая вегетирует на аденоидах, она также вызывает воспаление. И происходит секреция патологической слизи, образуется гной. Теперь вы этот гной глотаете. Все-таки мы решили, я вам объяснил, что когда сопли стекают по задней стенке глотки, они вызывают глотательный рефлекс. То есть все то, что образуется в полости носа, резюмируя, все то, что из пазух попадает в полость носа, все то, что образуется в носоглотке на аденоидах, оно действительно стекает вниз, но оно проникает в пищевод. То есть мы эти сопли глотаем. Ну, можно и отхаркать. Наверное, вы видели таких людей, которые, не стесняясь, идут по улице и демонстративно втягивают сопли, а потом это отплевывают. Но дети так делать не умеют. Дети обычно все глотают. А теперь 3 пути распространения инфекции, которая вегетирует в носу и в носоглотке. Первый путь – это аэрогенный, то есть с воздухом. Второй путь – гематогенный, то есть кровотоком. Третий путь – лимфогенный, то есть с лимфотоком. Первый путь – аэрогенный. Как вы уже понимаете, инфекция, которая вегетирует в полости носа, она размножается. И когда вы вдыхаете воздух через нос, это физиологически, и люди так дышат, они примешивают к воздуху эту инфекцию. То есть вдыхаемый воздух инфицируется той инфекцией, которая сидит в носоглотке, а дальше инфицированный воздух проникает в бронхи, и он обсеменяет бронхи. То есть инфекция распространяется воздушным путем в бронхи, вызывая воспаление, бронхит, бронхопневмонию или пневмонию. Второй путь – гематогенный. Инфекция, которая вегетирует в полости носа и носоглотки, проникает глубоко в подслизистый слой, проникает в капилляры и с током крови отправляется в бронхи. Третий путь – лимфогенный. Все то же самое. Точно так же инфекция проникает. Особенно этот путь характерен для детей, потому что у детей имеются аденоиды. Инфекция проникает в аденоидную ткань и с током лимфы также может распространяться в бронхи, а точнее в бронхиальные лимфоузлы. Первый путь аэрогенный и третий путь лимфогенный более характерен для детского возраста. Еще одна особенность кашля у детей, она напрямую связана с лимфсистемой ребенка. Дело в том, что аденоиды и лимфоузлы легких между собой тесно связаны. В бронхах, а точнее в корнях легких, это вокруг крупных бронхов, имеется огромное количество лимфоузлов, которые вместе с аденоидами обеспечивают иммунологическую защиту бронхиального дерева. Аденоиды как бы помогают бронхам адаптироваться к воздушно-капельной инфекции окружающей среды. Как это происходит? Сценарий первый. Воспаление аденоидов. Аденоидит приводит к тому, что лимфоузлы бронхов начинают вырабатывать антитела. То есть легкие заранее готовятся к
к возможной встрече с инфекцией. Инфекция еще не попала в легкие, но легкие уже готовы. Бронхиальные лимфоузлы синтезируют антитела. Орган, который работает, естественно, он увеличивается. Поэтому лимфоузлы функционально перегружены в этот момент, они увеличиваются в размере и давят на крупные бронхи. А когда они давят на крупные бронхи, они вызывают кашель. Что происходит дальше? Вас слушает педиатр. Естественно, он слышит чистое дыхание. Про чистое дыхание мы поговорим позже. Меня поражает эта характеристика. На самом деле, забегая вперед, скажу, что чистое дыхание может быть и при бронхите, и при бронхопневмонии, и даже при пневмонии очаговой. Но так или иначе, педиатр не слышит признаков бронхита в ваших легких. То есть все вроде бы хорошо, но ребенок при этом кашляет. И действительно все хорошо, потому что слизистая бронхов сейчас не воспалена. Просто лимфоузлы среагировали на возможную инфекцию в верхних этажах, начали много работать и давят, как я уже говорил, на бронх, вызывая кашель. Это первый звонок о том, что, возможно, через несколько дней начнется бронхит. Но опять же, этот кашель возникает не потому, что сопли стекают в ваши бронхи, а потому что так реагируют лимфоузлы корней легких. Попутно я бы хотел заметить. Дело в том, что многие люди не понимают, что легкие – это один орган. Меня всегда спрашивают, а бронхи и легкие – это разные системы. На самом деле легкие – это единый орган, который состоит из бронхов и легочной тканью, легочной альвеолярной тканью. Сначала идет трахея. Трахея делится на два крупных бронха. Бронхи – это трубочки, воздухоносные трубочки. И далее на периферии мелкие бронхи, бронхиолы, заканчиваются альвеолами. Это как раз и есть легочная альвеолярная ткань, которая представлена сурфактантом, альвеолоцитами и капиллярной сетью вокруг альвеол, где происходит газообмен. Вот все это называется легкие. Это просто для справки, чтобы вы понимали, о чем я говорю. Сценарий второй. Ребенку удалили аденоиды. Что происходит с лимфоузлами корней легких? Они рефлекторно берут компенсаторно на себя функцию. В организме все очень-очень взаимосвязано. Организм – это умная, продуманная система, и если у вас или у кого-то удалили одну почку, вторая почка берет компенсаторно на себя эту нагрузку. Естественно, эта почка будет перегружаться в функциональном отношении, она будет увеличиваться. И если человеку удалили одно легкое, он будет жить с другим легким. Он, конечно, не будет уже бегать и подниматься легко на 5-6 этаж. Он будет инвалидом, но он будет жить, потому что другое легкое компенсаторно замещает отсутствие второго легкого. То же самое происходит с аденотомией. Когда отрезают иммунный лимфоидный орган, подчеркиваю, иммунный лимфоидный орган, лимфоузлы корней легких включаются в этот компенсаторный процесс. Они начинают точно так же функционально перегружаться, они увеличиваются в размере, и они тоже давят на ваши бронхи, вызывают кашель. И опять же вас слушает педиатр и слышит нормальное дыхание. Он не слышит жесткого дыхания, он не слышит ослабленного дыхания, он не слышит хрипов. И все вроде бы хорошо, но на самом деле лимфоузлы воспаляются не просто так. Этот процесс, он может затянуться и хронизироваться, и далее перейти уже в хронический бронхит, хронический обструктивный бронхит, вплоть до развития бронхиальной астмы. Потому что орган сам по себе перегружен, лимфосистема в такой перегрузке не справляется с этой нагрузкой, то есть иммунная система перенапрягается, лимфосистема не справляется с инфекционной нагрузкой, и, естественно, та инфекция, которая попадает аэрогенным путем, она будет заражать бронхи, потому что лимфоузлы, они заблокированы. Они заблокированы сами собой своей деятельностью, своей чрезмерной деятельностью.
и уже не способны противостоять усиленной инфекционной нагрузке. Эту тему я решил разобрать, потому что неправильное понимание кашля, причин кашля, приводит к тому, что ребенок может 2-3 месяца, а то и полгода ходить с кашлем, лечить аденоиды, а недиагностированный бронхит или недиагностированная бронхопневмония переходит в бронхиальную астму. Таким образом, происходит увеличение количества детей-астматиков. И со взрослыми все то же самое. Взрослые тоже думают, что они кашляют из-за того, что там в горле что-то мешает, стекает, на самом деле не подозревая, что проблема в бронхах. И вот эта несвоевременная диагностика приводит к несвоевременному лечению, а запущение основного диагноза ведет к развитию бронхиальной астмы. Дело в том, что у детей есть еще одна особенность. Дети бронхопневмонию могут переносить без температуры. Ребенок активный, все вроде бы хорошо, и даже в общем анализе мы не видим никаких изменений, а там тлеет пневмония. Все это обусловлено тем, что детская иммунная система, она еще не обучена агрессивно реагировать на инфекцию. Детский иммунитет в силу возраста, в силу еще не развитой иммунной системы немножко ослаблен. И, естественно, чем слабее иммунитет, тем спокойнее он реагирует на инфекцию. Чем сильнее иммунитет, чем бодрее болеет ребенок, активнее, с температурой, и мы в анализах видим изменения, так болеют дети с хорошим иммунитетом. Но обычно у детей, как я уже сказал, иммунная система функционально занижена в силу возраста. Поэтому мы пропускаем, или вы пропускаете бронхит, бронхопневмонию, уводя ребенка в бронхиальную астму. Теперь вы знаете причины появления кашля. От себя добавлю. Когда в нашу клинику обращаются такие дети, мы не только лечим аденоиды, гайморит, бронхит, но обязательно повышаем общий иммунитет, повышаем местный мукозальный иммунитет носоглотки, аденоидной ткани, бронхов, и делаем это в комплексе в одном лечении. Поэтому, если у вас есть необходимость в проведении такого лечения, обращайтесь к администрации нашей клиники. Желаю вам крепкого здоровья.